Вы смотрите «Вести Чувашии». Продолжаем выпуск. Сдавать нормы ГТО вскоре будет гораздо большее количество людей. Первый этап сдачи нормативов начался в 2014-м. В этом году стартует уже третий. Помимо школьников и студентов, в официальных соревнованиях теперь примут участие госслужащие и работники других сфер. Для того, чтобы подготовить всех желающих к выполнению спортивных заданий, при Чувашском госуниверситете открылась специализированная студия. Прыжки в длину, подтягивания, отжимания. Здесь готовят к выполнению норм ГТО по основным пунктам. За исключением стрельбы, плавания и лыжного кросса. Все оборудование помещение предоставил университет. Занятия ведет сертифицированный тренер. В студии установили и современные тренажеры. Они также помогут достичь лучших результатов. У нас в студии по подготовке к выполнению норм ГТО при Чувашском государственном университете имени Ульянова любой желающий города Чебоксары сможет подтянуть свою физическую форму до состояния, когда можно получить значок. Испытания в современные комплексы ГТО входят разные. Есть отдельные для мужчин, женщин и для любого возраста. Специалисты отмечают, многие не могут с первого раза сдать даже самые элементарные нормативы. Если человек долгое время не занимался спортом, навыки теряются. Так, для того, чтобы сделать десяток отжиманий или подтягиваний, необходимо готовиться не менее 3 месяцев. Один из самых, казалось бы, простейших пунктов выполнения норм ГТО – наклоны из положения стоя на специальной гимнастической скамье. Девушкам для того, чтобы получить бронзовый значок, необходимо дотянуться до уровня 8 сантиметров. Но, как видите, для этого тоже требуется подготовка. Студент ЧГУ Алексей Пантелеймонов уже несколько раз пытался выполнить нормы ГТО, но постоянно что-то мешало сделать это на отлично. Сейчас готовится вновь покорять спортивные вершины, регулярно занимается в студии. Надеется, что теперь удастся заслужить золотой значок. Уверен, что к концу обучения, нормативам, я буду все сдавать лучше. Кстати, золотой значок ГТО дает его обладателям дополнительные права. Могут дать дополнительные дни отпуска, дополнительную премию, дополнительную стипендию. Поэтому очень полезно и даже выгодно выполнять нормы. Анастасия Долматова уже обладательница золотого значка ГТО. Она принимала участие в соревнованиях среди студентов Приволжского федерального округа, которые проходили в прошлом году в Уфе. Для меня самое сложное это была стрельба, потому что я никогда в жизни не стреляла. Но, тем не менее, я справилась, и я получила золотой значок. Анастасия уже мечтает о следующей награде, тоже золотой. Ведь значок можно получать многократно. Такой шанс ей выдастся уже скоро. В этом году соревнования по сдаче норм ГТО по Приволжскому федеральному округу пройдут на базе нашего университета. Наталья Егорова, Михаил Солин, Вести Чувашия.